Сьогодні, 16 серпня, 36 років тому на екрани вийшов бестселер кінокомедія Ельдара Рязанова Іронія долі. Цей фільм ми, здається, знаємо на пам'ять. Дивилися його разів 10, а деякі вислови з нього стали крилатими. Тож зацитувати найулюбленіші з них ми попросили перехожих. Подивімося і згадаємо їх разом. каждый год 31 декабря мы с друзьями ходим в баню. Это у нас традиция. Как же я мог? Я же никогда не пение. Что вы меня все время роняете? Надо меньше пить. Вот. Еще одно слово, и следующая тарелка полетит вам в голову. Поете вы действительно здорово. Вот готовить вы не умеете. На правду нельзя обижаться, даже если она горькая. У нее удивительное имя Надя. Главное, что редкое. Знаешь, когда люди поют? Когда нет голоса. Нет, когда они счастливы.